Ребятки, так, я тут решил записать немножечко подкаст информацию. На улице уже давно нахожусь, уже согрелся. Сегодня у нас, я забыл число, 17 да, 17 января 2026 года. Начались крещенские морозы, походу. Тут хреначат морозы конкретные, ребяточки. Ну, как скажу, здесь для этого сырого влажного воздуха, конечно, здесь является морозом хорошим. Я уже девчонку отвел на рисование. Вот. Сегодня что-то опять голова побаливает. Но сегодня погода классная. Солнышко прям выглянуло, прям вот смотришь, и радость такая. Солнечная. Люблю с этой солнце я. Вот. А на улице морозит. Сегодня -9. Сейчас даже в телефон не посмотрел, но вот сейчас жена писала -9, где-то так вот. И ощущается как -21. То есть такой приличный морозец, хороший. Ну, вернее, как на улице нормально, вот так идешь, ничего. А только выходишь на пространство, где дует вот этот сильнейший ветер, сегодня там 14-15 метров в секунду, он, блядь, такой, сука, ледяной, сразу вымораживает нос, лицо, все. Все выдувает. Ну, правда, вот поэтому я и хожу. Я куртку вот эту, понравилась мне куртка, она теплая, очень теплая, и в этом все прикрыто и плотненько, и там слой, что ли, есть в ней. Короче, получается, жена вчера ходила в пуховике и замерзла, я говорю, мне жарко пипец. Ну, теплая. Вот, термо. А так это самое, в принципе, если вот так идешь на солнышке, то не холодно, ништяк вообще. Отвыкаешь, да, за такое время, где ты... Когда у нас постоянно там морозы были, особо-то не чувствовались они. 20 градусов выше вообще похеру. Ветра особо нету. А здесь там, конечно, это все с сырым воздухом, с влажным больше ощущается. Вот. Плюс, конечно, у нас там на берегу, где я живу, у меня дом почти на берегу. Там, конечно, сильнее ощущается. Если выйти на набережную, на Шмидта, туда прям саму набережную или к морю, очень сильно ощущается прям. То есть прям ветер конкретно прям в лицо и отмораживает. Так что, ну, в коже влажность, я говорил, замерзает она. Вот для сугревочек-то хорошо, да? Для сугрева хорошо, да? Хватит снежочек, хорошо. Красота. Ну, а чё? Я раньше тоже, у нас там частный дом был. Батька, иди, говорит, чисти. А я так устал, он этот снег тут почистишь, он навалил опять. Бегаешь, вот у нас там, когда мы потом пристраивали тогда к себе эти удобства все, частный дом тоже. А остальные эти коммуникации были на улице. И вот мы бегали вокруг дома туда, в огород. Пока бежишь, лопаточкой раз раскидал по-быстрому дорогу себе. Потому что, ну, надо же. Вот. И назад чуть-чуть раскидал и в дом. Вот такая вот физкультура была. Интересная. Ну, а чё? Ништяк. Зато здоровыми были. Никогда не болели особо, так, знаете. Я уж не помню, что прям в детстве болели. А сейчас дети, конечно, больные пошли. Прям чуть что их сразу пичкают этими антибиотиками. Все, смертельная болезнь, чахотка называется. Кашлять начинает, чихать. И вот его сразу туда прям впичкивают. Все возможное. Не знаю, я своих обычно мы как бы солидарны в этом плане с женой, поэтому стараемся на ПП держать их. Да они сами уже понимают, что всякая дрянь, которая извне поступает в организм, нахуй бы она не нужна. Вот.
Бля, не ругался матом, хотел ругнуться. Не ругался. Зать там бабка шла, блядь. Он думал, идем, блядь, слушает. А, блядь, расскажи какая история интересная. Ну, я так-то это, да, при людях не особо-то матом ругаюсь. Ну, особенно если там... Вообще, в принципе, я считаю так, как бы, это неплохо, если вы умеете матом ругаться, но... Ребяточки, я вам всегда говорю, сначала научитесь правильно разговаривать. И правильная культурная речь, и большой словарный запас делает вашу речь очень насыщенной. Можно, конечно, и простыми словами изъясняться, но мысли свои выдавать правильно, логически хотя бы. Можно и где-то и мотком приукрасить, и туда-сюда. Можно и нормально поругаться. Ну, это вот не запрещено делать, конечно, но просто надо и то уметь делать. А я вот просто знаю, что люди, конечно, некоторые и только матом умеют ругаться. А вот два слова связать они не могут. Там словарный запасик-то маленький совсем. 100 слов. Дай бог. Вот. Иду сейчас в магнит семейный, дойду. Большой. Так, а у меня есть время. Есть время еще. Только раз вот, прям чуть-чуть отошел уже. Пролетело 25 минут. Ну, как раз я сейчас зайду, попить возьму. Смотрю, может, там апельсинчиков накидаю в рюкзак. А я не люблю с пустым рюкзаком ходить. Не, рюкзачок сейчас сзади пустой. Ну и в руках, конечно, не люблю таскать его. В общем, получается... Сейчас чуть-чуть грузану каких-нибудь апельсинчиков еще возьму. Только другой сорт. Видите, я тогда мандарины, сейчас апельсины. Ну, я люблю фрукты, ребяточки. Вот так вот, конечно. Полезно. Плохо, кто люди вообще не едят ничего. И видите, я на правильном питании. У меня сейчас вот курочка там на обед. 300-400 грамм сегодня слупил. Перевесил немножечко. Ну, поэтому тяжеловато идти. Вот. Ну, такая более-менее здоровая все равно еда, ребяточки. Даже вчера бургеры вот эти залапал я 3 штуки больших. Да, я хожу в этот, только в один этот ресторан, там они котлетосы делают вот эти натуральные, прям такие. Говядина, прям вообще нормальная. Осенькая такая, хорошая, сочная. Вот. Ну, из вредного там только булку, наверное. А так огуречек, помидорчик, все полезное. В общем, не, в этом плане, конечно, мне нравится. Зато чувствуешь нормально себя. Фруктиками закидываюсь постоянно. Сезонные какие фрукты есть, сезонные такие ем. А что делать, если не сезонные, ты где их возьмешь? Вот так и питаемся здесь, в России. У нас, по сути дела, как бы статистика такая, что по стране люди закрывают вопрос питания в плане потребления вот этих вот минералов, микроэлементов, БЖУ. Иногда что-то не достает по фруктовой корзине. То, что, конечно, сейчас в магазинах все полно, но не всегда все хорошее. А так, пожалуйста, гранаты есть, привозят. Вот апельсины, мандарины, там фихуа был, киви. Все по сезону, конечно, скажу вам, недешево это, да, стоит. Но откуда деваться? Еду надо есть. В принципе, живем не ради еды, конечно, но еду надо есть. Что там, да, блядь, да мужика суетятся, суетологи, блядь. Так. Все хожу здесь, кактусы смотрю, блядь. Мне кактусы хочется купить. А их не знаю. О, нифига себе, новый сок. Блин, не 160 рублей. Баночки. Я уже те попробовал все, которые вам тайские тогда. А это вот, смотрите, новые, маленькие. Тоже 0,33. Почему у них 0,33 популярны, я не знаю. Значит, что тут? Без сахара, видите, манго чили. Или с чили. Личи и ананас.
и лимон, и грейпфрут. 160 рублей бантик. Банан. Жаба дает. Потом возьму. Сейчас не буду. Из-за того, что... Ой, из-за того, что попить будет что. Вот, короче. А вот еще. Вот это я не пробовал, нормальный джус. Винут вот этот, который я брал. Ну ладно, я и не буду. Тут цены нету, нихуя неизвестно, сколько он, по 200 рублей. Короче, пойду я. Бам! Да, апельсинчиков. Апельсинчиков возьму. Так. Гранаты. Ну, да, они лежат. Он какие зеленцы, которые маленькие такие. Я брал тогда большие, эти что-то мелкие, полугнилые. Апельсины вот лежат. Вот такие средние есть. Походу, такие, которые я брал. О, 130 цена. Возьму, а что не возьму-то? Так мне пакет нужен. Вон пакеты лежат. Так, мне на магазин недолго, минут 10, чтобы мне успеть назад дойти. Что назад минут 20 как раз идти, и получится. Так, возьму-ка я, знаете, пакет в пакет. Нет, вот такие рулоны здоровые пакеты стоят, блядь. А грех не взять у них пакет. А вот они еще апельсины, с другой стороны. Ладно, сейчас возьму этих. Уже на них глаз положил. Придется покупать. Так, надо расстегнуть чуток. То, блядь, я сваришь. Так. Ну, так в больших магазинах почти все есть, ребятчики. Почти все продукты есть, что нужно. Вот так вот смотришь, ну, выбирать надо. Сезонные яблоки, вон, 110 рублей. Ну, не такие полуфоценные, ну, как-то... Не, ну, так разный размер просто, не один к одному. А так яблоки нормальные, вон. Красивые, под ним другие лежат такие, еще тоже по 110. Огромные. С местных этих привозят как это называется-то? С местных полей. Тут же тоже есть яблоки поля, которые выращивают. Вот, поэтому здесь они складят, склады где-то у них есть, они держат, а потом сюда привозят. Так, ладно, еще 5 апельсинчиков возьму, мне хватит. Не буду набирать я много. Нафиг. Сейчас приду из них сок сделаю. Не сок, а смузи. Мы договорились смузи сделать из них. Вот, лежу на. Я сейчас приду и закину прямо в блендер. Вот, в блендер в этот свой супер быстрый. И сделаю микросмузи. Потом, может, даже кусочек кролика сниму, посмотреть, что получилось. Что за хрень там? Потому что он дробит очень мелко, должно получиться нормально. Так, что-нибудь для разнообразия взять. Цитрус микс. Не, вот что, почему это? Свой пью, это что мне нравится. Что нету газов, нету, блин. Вот это классно. А, кстати, ништяк. Я вечером апельсинов много съем, там сахара. А вот я горело без сахара возьму. Блин, без сахара там, наверное, заменитель, да, добавлен? Есть, что нет? Что-то 18 калорий. А что там 18 калорий? Хуй пойми, что в составе, да, блин? Ну, понятно, что здесь подсластитель, он есть, блядь, все. 955, 950, а они ничего даже не пишут, что это такое, блядь. Да, все это, конечно, ребятчики, химозно, блядь. А в манго есть подсластители? Септрат натрия 3 замещенный. Ага. Экстракт женщины. Нет, вот подсластителя нету. Цикламат натрия есть. Сукралоза. Сахарин, натриевая соль, турин. Ебать. Ладно. Он ультимейт возьму и все. С чем он? Внутри ультимейт. Все, взял. Ладно. Не буду ничего набирать.
Я, короче, опять видел объявления. Объявления эти. А рыбу продают эти частники, которых мы брали перед Новым годом, блядь. Хотел написать антиотзыв, блядь, что, сука, уши, блядь. Не берите у них, потому что у них гадская икра, блядь, которую они вытащили, блядь, искусственное говно, блядь, продают. А рыба вся без икры пришла. Ни одной нет, представляете? Ну, моя еще жена тоже, блядь, без мозгов. Там молотки были, блядь, здоровые. Она взяла и все нахуй выкинула. Я говорю, ты чё, блядь? Это не выкидывается, это естся. Короче, она не соображает ни хрена. Так, ополаскивателя, ополаскиватель. А у меня там ведь есть дома еще ополаскиватель. Тогда не буду брать. Я сейчас не беру, блядь, опять. Я их отдам. Не хочу. Пойду домой. Так. Шоколад надо горький взять. Моя спиздила мне шоколадку. А мне шоколадку надо. Я тоже беру. Иногда. Бабаевский горький шоколад. Вот 75%. Слушайте, интересно, 100% есть? А у них тоже стоит прилично, бабаевский-то. Цена на него такая вкусная, невкусная. Но зато элитный шоколад, 100% какао. Состав обалденный. Вот смотрите состав, пожалуйста, вам. Какао тертое, сахар, какао-порошок, масло какао и лецитин, и все. Соевый лецитин для уплотнения. Больше нет ничего, чистый состав. А вот другие, вот сейчас вам возьму, знаете что? Для примера, какой-нибудь. Вот, вдохновение, блядь, тоже цена. Здоровая, генетическая цена. Сразу. Какао тертый сахар, какао-порошок, масло какао, ядра орех, недорадробленные мульбекторы. Ну, в принципе, тоже неплохой состав. Ну да, это 75%, я тоже взял. Тут цена у него, блин. Жесть. Миндаль, трюфельный крем. Риттер Спорт, вот это говно. Сейчас вот эту милку, которая, блядь, дешевая. Это там пиздец состав, деточки. Вот. Это какао всего 25%, блядь. Что там, мульбекторы опять. Следы арахиса. Так, сухого общего остатка молока не менее 12%, молочный жир не менее 2,5%. Какао-продукция 25%. Ну так-то еще ничего, но, конечно, блядь, не шоколад, точно. А вот еще какая-то труфлес большая. Сколько, что тут состав у нас? Шоколад молочный, сахар, сливки сухие сливки, масло, какао тертое, молоко сухое, эмульгаторы. Блядь, эмульгатора. Соль, йодированная пищевая, ароматизатор, ваниль, начинка кремовая, жир. Жир кондитерский. Рафинированные, дезодорированные растительные масла в натуральном и модифицированном виде. Вот такие составы не берите никогда. А картинка... дальше еще там бесконечный состав, пипец. Какая-то сыворотка, краситель, вещества, вкус ароматический. Картинка очень красивая. Ну, состав, конечно, дерьмо. 200 грамм за 200 рублей. Химоза одна сплошная. Никогда не берите, ребят. Читайте, что написано на упаковке всегда. Иначе потравитесь, а потом будете страдать с этими болезнями. Вот, арахисовая паста. Вспомнил, мне арахис нужен. Сколько стоит она? 340 грамм, 330 рублей. Нормально. Белки. Хочу тут состав жареный арахис, сахар. Менее 2%. Гидро генизированного растительного масла. Рапсовое хлопковое соевое. Менее 2%. Зачем вы сюда вообще положили, блядь? Не содержит ГМО. Чего, блядь, не можете чистый продукт делать, ребят? Вот арахисовая паста 300 рублей.
Да я уж свою дом сделаю, как я делал обычно. Отборный арахис. Опять вот рапсовое хлопковое соло. Маслом 3%. Короче, гадости хилия. Я потом возьму туда. Орехи возьму себе. На этом. Как он называется-то? А мы съесть сейчас пойдем, я там магните возьму. А то у меня паста закончилась, арахисовую я свою сделаю. Она у меня вкуснее получается. Натурально, я еще немножко там не домалываю, чтобы вот такие кусочки оставались мелкие. И они потом хрустят, когда намазываешь на эти хлебцы. Более хлебцы закончатся у меня. А там в той пятерочки-то нету. Кое-кто в магните нет, они только в пятерочке. Ну ладно, их здесь я не найду. Нас пятерку бы дайте. Блин, у меня закончились они. Так, ладно, на кассу подать, у меня энергетика. Юху пробьет. Хотя там тетка должна стоять. Вон. Точно. Так, надо сразу расстегнуться. Иначе тут морозик. Морозец наморозит. Ну, жарко в магазине ходить, пока походишь по жаре от этой. А потом выходишь на улицу, можешь быстро сквозануть. Так что надо вот с этим делом всегда аккуратненько. Ну, когда разогретый. Не, можно чуть раз охладился, чутокчик, раз и все. А то, ну, если иммунитет нормальный, то ничего не будет. А то некоторые вылазят и потом по холоду и вот намерзают и заболевают. Вот. Что нормально. Сколько времени-то? О, время как раз мне еще. 20 минут потихонечку сейчас дойду пока что. До туда. До туда. Не зашибись. Шоколадочку себе взял. Ну, я не так ем, ребяточки, как некоторые, знаете, плитку шоколадку там, сейчас сколько, 80 грамм там у ней. Чё, они маленькие все. Тут вообще просто черный шоколад горький. Я тогда съел кусочек. Вот это приятный. Вот этот молочный я не люблю, он сахар один. А вот горький всегда еще приятный есть, вкусненько. В общем, я обычно как? Беру долечку, съедаю, и все, и мне достаточно. Маленькую долечку, прям вот квадратик отрываешь, съедаешь и все. Кайф, и дальше кинул в холодильник. Я про них даже забыл потом. Вот. Чисто, знаете, говорю, есть можно все, но рецептором баловать там туда-сюда, но совсем уж дрянные продукты вот с этим, когда консерванты одни там накиданы, всякие, блядь, химозы такого количества, конечно же, вредно. Для вашего же организма все это. Не переваривается это, ребяточки. Жиры трансгенные особенно вредные. Надо все-таки смотреть за продукцией, за то, что вы потребляете. Очень внимательно. Ну, как это? Мы так выглядим, мы чувствуем себя так, как мы вот, что мы потребляем в пищу. Едят люди дерьмо, они так и выглядят, как дерьмо. Ну, вот реально, снаружи. Обратите внимание. Я могу так сразу сказать про человека. Его рацион, он и составляет. И вот его внешне так же выглядит. Так что в этом плане даже ничего, мне врать, что я там мало ем. Мало ешь, а ешь, когда мало, никогда много съешь. Поэтому чувствуешь себя так, как непонятно что. Вот. Ой, вкусная газировочка-то. Но она не газированная. Просто вода сахарная. Наверное. 150 миллиграмм кофеина. Если, бля, сейчас меня подзарядили. Так, стартанул. Мне хоть кардио нормально сделаю, а то в такой мороз дома сидеть, конечно, ноги отсохнут. Я, правда, после последней тренировки еще до сих пор немножечко чувствуется, ноги вот поприседал, да? И ведь представляете, просто со своим весом, ребятки. 20 подходов по 25 раз. Ой, 10 подходов по 25 раз. Ну, ни хреново все равно. Буду
Раз в неделю такую тренировку хотя бы делать, а то ноги чуть редко получаются. А потом вес добавим. Так-то, конечно, сегодня у меня по графику подтягивания. Такой холод, такие морозы, блин. Такая лень. Хотя, с другой стороны, сегодня подошел с детьми там ковырялся. У себя на втором этаже. Около тренажера. Они придут, ко мне всегда лазить туда идут. Я говорю, аккуратнее, блядь, стою, не трясусь. Ну, потому что там у меня и как, блядь, отопитель керамический стоит. Он же, если упадет, он лопнет сразу. Да, поэтому он такой опасный. Его в другое место не поставили, там и отбивает тепло в углу. Вот. И это самое. Что еще? Там мне резиночка привязана, они там покататься, попрыгать, повисеть. Там нормально. Здесь вообще мартышка туда-сюда лазит. Вот, кайфовый. Хорошо. Да. Да. Лучше все, конечно, натуральный апельсиновый сок пить, чем это конечно. Ну, вроде проверенный производитель. Сейчас столько много воды всякой газированной, зато в банках всякие цветные этикетки, полки забиты. Правда, неизвестно, на каком заводе они сделаны. Вот в чем проблема. Подделок там смысла нет подделывать, но... в любом случае... Заурб, конечно. Вот телевизор тоже собирался. Крыльцо было. Взяли, вот пластиковые стекла поставили, красота. За забором. Утеплили. Ай. Блять, вот думаю, летом как-то надо все равно мне. Этот двор впереди, который у меня весь двор. Если его накрыть, чтобы там ветра не было, оно в доме тоже теплее все равно будет. И мусора не будет так залетать туда. Надо как-то придумать мне вот эту систему. Как это закрыться? Надо с дедушкой обвентилировать этот вопрос. Вот. Посмотреть забор. Летом что с забором можно сделать? Либо там наваривать. Сверху снимать старый забор. Вот. Ну, там не драный, он нормальный. Просто через него промежуточки или колодинки делать дополнительные для связки. Вот. Соединять между собой. Да, вот фукай. И это само. Наваривать верхушку повыше. Такие хотя бы, как арматурины, что-то типа того. И, скорее всего, что-то какой-то материал надо. Материал какой-то надо. И попробовать поликарбонат купить. Сука, он дорогой, блядь. Либо натягивать вот эту сетку. Есть такая вот зеленая сетка. Специальная зеленая сетка. Вот. Надо ее натягивать. Стоит она какое-то время. Там заборов, ебать, туда побольше. Ну, сейчас там лента такая, не толстая. И тяжесть она небольшую выдерживать будет забор. Но не утяжелять ее, чтобы она не развалилась.
Вот. Поэтому нужно как-то это предусмотреть, чтобы аккуратненько было все. Иначе нагрузка будет большая. Так, я чуть далеко ушел, по-моему, нет? Мне надо в библиотеке выйти. Уйди. Там, около библиотеки, во дворе к центру рынку. Как раз вот эта улица, которая к рынку в центральный вход. Там торговый центр. Где она занимается. Ну, успею потихонечку, еще время есть у меня. 10 минут еще, они же там пока. Вот собирать краски, то все, сегодня же час всего занять. Вот. Вот представляете, у меня вот сколько врожденной чистоплотности, вот это все. Я вот иду сейчас от банки. Вот эту маленькую пипку, которая отрывает горлышко, которая пить банки. Металлические, ну, алюминиевые. Я вот эту пипку несу в руке. Я так почти в карман складываю обычно. У меня еще карман закрыт, просто отпечатки неохота снимать. Я несу в руке до мусорки, ищу дальше. А есть люди такие, блядь, пидоры, бардак делают. Сразу вот так раз распечатал, пачку сигарет бросил, блядь, мусор. Вот это все, бычки, вот это все хуйню. Ну это пидоры, блядь. Нечистоплотные гандоны. Такие вот люди, блядь, ребяточки. А потом говорите, откуда у нас привита чистоплотность? Нет, я нихуя, блядь. Так, что за улица? Ага, это центр. Пойду вон по следующей, как раз она и выведет меня. Ебись быть. О, самый кайф. Еще иду нормально по-тамански, ветра нет, красота, блядь. Как будто вообще мороза нет, знаете? Ощущение классное. Хера себе сосуд висит. Ого, около. Тут какое-то министерство юстиции, что такое. От трубы натекло. А ее как-то сделали над дорогой. От трубы натекает туда, и вот такая огромная глыба. Если она сорвется, то голову прошьет людям. Пиздец, разрубят пополам нахуй. Так что, когда ходите смотреть дела вы. Следственный комитет РФ. О, заебись, ребятчики. А за зданием не смотрят, нахуй им плохо. А следачки? Вот сюда нам ходить будет к следачкам, да? Ха. Да. Ну, ребяточки, я уже забыл сказать это, блядь. Я же заявление написал. Сейчас письмо сформирует, подпишет жена и отправим. И это самое. А узнавал-то, я не помню, сказал вам, нет? Участковый, с которым я работал-то, по-моему, дел. Нет его, все. Все, в милиции не работает уже больше, ребятчики. По известным причинам, или по неизвестным, скажем так, непонятно по каким. Да? Вот. А все хотел узнать. А ну, мне дальше все равно надо будет искать участкового, с кем связаться. Вот. И, соответственно, с кем взаимодействовать дальше. У меня такое ощущение, что за моим подкастом следят какие-то серьезные люди. Может, так оно и есть? Я вон дурачком прикидываюсь. Простачком-дурачком. Мусор. Я знал, что здесь в конце Таманской стоят ящики. Я вот здесь желтый ящик с раздельным мусором для пластиковых бутылок и для металлических банок. В общем, для ПЭТ, ну, металлические тоже туда можно. Я знаю, что там люди, кто собирает, они их раз-раз собирают и плющат. Вот я донес, я культурный человек. В карму плюсик раз, хлоп,
Бля, на ветер пошел, ведь на ветер иду. Фу, блин, успею дойти? Да, мне тут еще 2 квартала, а время еще есть. Вот. Побродил чуточек. Интересно, сколько я вам записал? Час, наверное, получается, меньше. О. Да. Надо будет найти участкового, кто там по нашему району будет сейчас. Прям сразу сознакомиться, нормально. Иметь взаимодействие с ним. Там женщина одна. Осталась она, не осталась, не знаю. Она другую нашу улицу туда, Кропоткина, обслуживает. Ну, как бы это там сделать, ходит она. Ну, вот сейчас она одна осталась. Так что, надо как-то это... Над этим подумать. Вот. В общем... Подумать. Что подумать, забыл слово сказать. Там что-то отвлекли меня. Это... Ей надо позвонить, у меня ее номер-то есть. Спросить, что там? Никита Алексеевич-то куда делся-то? Кто вместо него, бля, кому заявление писать? Я, бля, застрочу нахуй. Сидите, блядь. По разной хуйне буду писать, а камеру повешу еще, блядь. И доказательства собирать. В налоговую. Я, ребяточки, на карандаш. Когда я кого-то на карандаш поставил, все. Это рано или поздно возможность она предоставляется, потому что я гадость никогда не делаю. Но она вроде как кипит у меня иногда. Бывает такое, знаете, я могу сказать, что-то вырвется. Но так я на самом деле гадость никогда не делаю. Я понимаю, что я уже раньше мог бы, наверное. А сейчас как-то кармически оно раз, оно вроде перегорело. Думаешь, ладно, не надо, потому что эзотерик этого не прощает. Это злая энергия, плохая. Она от твоих рук пойдет, и у тебя заберет очень много полезной энергии. Не надо. И знаете, все само собой получается. Вот. Как получилось с этим, может быть, вот тогда с существом, карму догнала. У меня продинамил. Подставил с этим СМ. Ничего не подсказал, ни туда-сюда. Праздники специально вытянули, чтобы все это пролетело, прошло время. И по факту уже ничего не предъявишь. Я ходил все равно, но толку ничего, слили все. Вот. Ну, дальше просто это трата времени, нервов, денег, юристов, вот это все херни. Сейчас эзотерик сама сработает, все нормально будет, ребят, все наладится. Так что, в общем, события торопить такого рода не стоит. Надо ко всему относиться скептически и обдуманно. Иногда само собой все решается. Некоторые вопросы. Вот. Вчера была у меня возможность, я сделал коммерческое предложение. Как это... Как называется-то? Мне прислали там запрос из министерства. На какое-то интересное министерство, медицинская фигня какая-то. Они занимаются какими-то штаммами, какими-то биологическими разработками, именно вот нейробиологическими, всякие лекарства, яды, вот это все, какие-то экспертизы, подтверждения. В общем, им тогда запрос присылают туда, они в своей базе все отрабатывают, микробиологи все это проверяют и делают официальное государственное заключение. Вот эти все, думаю, штаммы, болезни, яда, химикаты, все вот отравляющие вещества, все через них проходит. И, соответственно, вот они мне предложение сделали. Ну, не знаю, там какая-то девка непонятная, я еще не смотрел, ответила, она не ответила на мой запрос. Надо, кстати, промониторить. И
Ну, там контракт небольшой на 3 миллиона всего, поэтому не знаю, вообще сам буду браться, нет. Но я вчера коммерческий там сделал, отметил. И получается, что по этому коммерческому там красиво сделал, в общем, все, знаете, хитро. Я позиционируюсь как дизайнер, там, где веб-студия. Новые вот эти разработки, они как раз запрашивали какую-то интересную вещь. И, соответственно, по этой... А что вы ищете? Детский, да? Да, рисование там. Заходите. Ладно, потом говорю. Так, ребятки, тут не забыл я подкаст дописать чуточек. Бродил, яичку забрал. По магазинам сходили, апельсинчик купили. Вазончик забрал. Что хотел? Монитор мой сегодня не пришел. Я уже прям жду каждый день этот монитор, у меня с 16 должен прийти. А я его жду, блин. А там размытые сроки такие, с 16 по 25. Я уже его месяц-полтора, наверное, жду. До Нового года еще заказал. Такой вот. Нет, какой до Нового года? Че я вру, да? Я же вам говорил, я 1 числа заказал. Прям 1 числа я проснулся, утром где-то до обеда я его заказал. Ну, все равно получается. 3 недели где-то он идет с Китая. Вот. Ну, потому что в России этих мониторов вообще нету. Это прям эксклюзивом, ребяточки. Если они будут в наших магазинах продаваться, то он будет стоить примерно там 50, 55, 60 тысяч. Вот. А я его, считайте, за сколько? Ой, даже больше будет. Под 70 тысяч он, наверное, стоить будет. Я его за 36 купил. Ой, 39. В общем, там получается у меня 35 я сразу оплатил. И, по-моему, 1003 с меня еще возьмут или взяли. Таможенная пошлина. Ну, вот эти вот транспортировки китайские, которые идут там. Они, не знаю, морским путем плывут или как они едут. Вот. Короче, еще чуть сверху взяли. Ну, в общем, он не обошелся. Порядка 39 тысяч, по-моему. Но таких моделей, она только-только вышла. Таких мониторов еще нигде нет, ни у кого нету. Эксклюзивчик вообще. В России, я думаю. Так что, когда канал придет, когда я его заберу с магазинчика, приду домой, я его буду, конечно же, распечатывать на камеру на всякий случай, мало ли что где-то побитый или еще что-то. В Китае уже назад нельзя вернуть его. Но в Озон могу, потому что сам доставщиком является Озон. Озонный. И они ответственны за доставку. У меня Про, я могу просто так вернуть. И, соответственно, ну, как сказать, не бояться. Вот, так что мне надо его как следует проверить сначала. Распечатать, включить. Но включить недолго. Есть, пойдем мы по той стороне. Хотя тут ветер там может быть. А вдоль домов идти что-то с крыши упадет, нет? Пойдем, ладно, здесь. Нет, а где? Нам один раз я по голове не села. Ну, вот я говорю, я обычно вот там хожу. Вот там. Где-то вроде нету. А то здесь я просто не хожу, тут всякий ветер, когда листья могут быть с крыши. Всякие. Ты что, в снег будешь падать, нет? Снег будешь падать, нет? Там выбирай почище сугроб какой-нибудь. Только надо рюкзак, наверное, забрать тебя. Да? Рюкзак надо забрать? Давай сюда, а то сейчас... Что ты мне руку даешь? Рюкзак давай. Чтобы снег домой не затащило. И карманы не засовываются? Ну, короче, увидишь, сугроб большой, падай. Только осторожно, там смотри, чтобы там ничего не торчало из него. А туда, и может, и не... Какашка — это еще малая беда. Рот просто не открывай. И вот на желтый снег тоже не падай.
А то вон собаки уже везде налили. Вот. Сок лимонного, да. Сука лимонный. И это самое. Просто можешь что-то торчать. Такие всякие, вон, видишь, кусты посажены острые. Ты же не знаешь, что под сугробом. Вот. Нет, там желтенький. Я думаю, что здесь везде желтенький. Это надо вот туда идти, видишь там? Вот там, где берег, ну вот тут, где железная дорога, там, скорее всего, снег почище. Вот, а здесь не очень. О, сегодня, кстати, нагулялся. Сейчас найдем. Нагулялся сегодня нормально. От души. Шо, прям уже даже голова кружится от свежего воздуха. Стой, сейчас перейдем дорогу с тобой. Машин нету? Пойдем сюда. Короче, ребяточки, вот видишь сейчас. Ну, а трошки бам. Головой вниз. Негде тебе даже упасть, да? Печально. Иди вон там низом, пройди по кустам. И день-то пойдешь. Тут тебе сейчас сушить надо будет. Не, я не пойду. Я в кроссовках, я чистый. Не, я не буду. Ты не будешь падать. А чё, я не буду? Я там не пойду. Там вон снега много. У меня кроссовки сухие. Иди сама, я не пойду. Тебе веселиться, а я не хочу. Иди вот здесь, вот иди вот там. Вот, и туда падай. Я здесь пойду. Сверху. О, заставила меня на набережную выйти. А здесь ветер дует. Она любит разбежаться и в снег падать. Лежит ты, как обезьянки вот эти на смайликах. Руками раз. Следы делает. Есть там ветки торчат острые. Не лази. Пошли дальше. Дальше вон там снега много. Вон снега много. Значит, он и весь это слежался, разлетелся. Половина растаяла. Ой, сегодня меляки, нихера себе там, на меляки на море. И этого, что-то лед встал, что ли, блядь? В натуре, ребяточки, замерзло море. Море замерзло, лед вон встал около берега. Ага, вон везде и меляки такие оголились. И далеко-далеко вон лед встал. Ну, мороз, потому что еще ветер холодный, вода подмерзает. Сегодня ролик видал в группе подслушано, там какие-то пиздюки на лимане вышли далеко-далеко, на лед ушли, уперлись. Там кто-то снимает и говорит: смотрите, дети чьи-то потерялись, что-то далеко ушли совсем. Ага. Вот. Уперлись, представляете, ну там хоть мелко, но все равно под лед провалиться в ледяную воду, они ж потом обмерзнут все и не дойдут. Он там тонкий лед. Дети, если они провалятся, то, ну, по пояс им будет. Может, побольше. Мы с тобой, помнишь, если летом на лимане с Савиком далеко ходили? Там мелко было, да? Тебе куда было? Докуда вода была? До пояса нам, да? Нет, когда мы совсем далеко ходили. Помнишь? Да. Да? Ну, то есть там, если провалиться, то, в принципе... А зимой, наверное, вода выше все равно. Выше стоит. Если под лед упасть тоже, ну, не очень хорошо будет. Это даже вот так не просто моржевание, не окупнуться, это в одежде холодной, ледяной. А они ж сразу ноги замерзают. Получается, они даже если далеко от берега ушли, если они вылезут из воды как-то, на пузе выкатятся, то просто обледенеют. Не успеют они до дома убежать. Это ж дети одни. Хорошо, если кто-то их увидит. Это нельзя так делать ни в коем случае. А вот сегодня в группе прислали фото. Надо было видео снять и отматерить этих детей, чтобы они вернулись. Вот. Да, я мама. Нормально ты так. Там машин нету. Можно, но не нужно. Вот.
У меня что-то морда замерзла уже, лица. Вечер, солнце село, видишь? Смотри, какой красивый закат. Смотри. Сегодня вообще офигенно, да? А вон там тучи какие. А ветер оттуда идет, да? А вон, видишь, куда ветер дует? Вот оттуда, вот такой сильный, с этого, с порта. Самый такой поганый ветер, это оттуда, с порта, вот идет. И вон он, и вон он несет эту тучку. Тучи темные он несет. Так, сейчас, я думаю, сейчас к вечеру завьюжит, опять будет снег. Еще насыпет сверху. Ой, бля. Ух ты, хрена себе. Ничего, сейчас, блин. Налет наступил, чуть не шпагат не сел, бля. Не шибанулся. У меня, да, сейчас бы ходил бы вот так. Ты говоришь, Жюди, ты смеешься, а сейчас переверну тебя. Да. Еще можно упасть легко. Под снегом-то она сейчас и лед, а его не видно. Идешь, расслабился уже, морда замерзла, голова не наклоняется. Поэтому он, видю, хоть подогревается целый день. Вот. Все, хорош собирать есть. Желтый снег домой не тащи. Привет. Я в коричневом. Че, ну сухревочку. Я в коричневом. В коричневом, да? Давай. Так ты там на улице раздевайся, чтобы домой не тащить коричневый снег. Вот. Не знаю, там кто-то орет у Яны. Нет. Да. У Яны кто-то орет. У Яны не надо, не собирайся, а то сейчас вот достаточно одной штуки тебе взять, и все пойдут туда, полезут. Он мне пакет кто-то опять поставил с подарком в мангал. Давай посмотрим, что подарочки. Не лазит они, у них руками грязными, они все это трогают. Смотрите, с сонами сраным, просто заглянуть и руками не трогай. Нахер тебе это надо? Не дай бог там зараза какая на этой. Вон у них тут орет. Вон. Крикни, Яна. Вон она идет. Ага, подружка. Пошли. Ой, блин. Так, осторожно, дверь открывайте, потому что здесь он этот самый отморозился и лопнул у меня. Этот вот водосток весь лопнул. Видите? О, блядь. Это из-за льда. А то ж воду не почистил я. Я не почистил. Есть. Давай, есть. Сейчас приду. Пойду. Ладно, все, ребятчики. У нас сегодня хватит. А то уже много записал. И тогда до связи в следующем подкасте. Завтра, надеюсь, выйду, может, потеплеет. Все, пока-пока, ребятки.